Всем привет, меня зовут Шарок, это на канале Шарок Плей, и сегодня мы с вами посмотрим «Моя геройская академия» второй сезон за 10 минут. И перед началом данного видео я хочу сразу извиниться за предыдущее видео, потому что оно, мягко говоря, получилось полным говном. И по этой самой причине я хочу вас поблагодарить за то, что вы поставили под ним дизлайки. Ну, потому что если вы поставили под ним лайки, боюсь, это было бы плохо. Ну, потому что я понимаю, что предыдущее видео получилось говном, и увидеть под ним лайки, это, ну, короче, слишком бы ударило по моему самомнению. Поэтому спасибо, респект, уважуха, и погнали смотреть. Когда-то что-то произошло и... Это ж было уже. Да, это Ладно, было. адаптируем. Когда-то злодейская лига напала, и она Оу. хочет снова напасть, чтобы в будущем опять снова... Так, Они там кончаются вообще, не? В хентай-манге только. Ага. что, А вы где? слышали, что на нас напала не Лига Злодеев, а Злодейская Академия? Как замутить Что? эту табуретку? Зачухит. Стоп. А, кстати, а вы слышали, что наша невидимая девка на самом деле не очень-то и девка? Да заткнитесь, твари, умрите! Не, Качан, урок только через 10 минут кончится. Чё, это у Ам. неё язык собственный, и ты его понимаешь? Внимание, класс, я прошел Никопару! Да нам Кого? насрать сеть ты Стоп, а это что? Он про что? Он про какую-то игру или что? уже, ёб твою мать, а. Здорово. Учитель, вы в А порядке? почему его Пошёл лицо нахер. замотано? Видимо, А, в порядке. точно, его же Короче, у отмудохали. вас тут турнир по Overwatch. А, не, это моё. У вас спортивный фестиваль, на который... Вау, мне Ау. насрать, все, я свободен. Стойте, учитель, вы же только... Отлично, учитель. Впрочем, ничего нового. Урарак, а зачем ты поступила в Геройскую Академию? Чтоб секретаршей стать? Ты чё, Ам. идиот? Да не, в смысле... Мидория! Перейдём? что ты Ну что ж, кричишь, юная успокойся. Помидория, рассказывай обо всем, что тебя Помидория. волнует касательно пришла. Прям все говорить? Конечно, если что, я всегда помогу советам и поддержу, я же... Дрочить стало нереально. Ну, ты знал, на что шел. Там, кстати, фестиваль начинает. Кстати, бедняга, мне ему жалко, потому что, ну, у него сила, которую он не контролирует, и типа, и правда будет неудобно, он может случайно принести себе определенную травму. Объявляю ежегодный спортивный фестиваль Герои Тихо, открытым! что ты Как же кричишь, это не всегда кричи. волнительно, да, Айзава? Пошел нахуй. Айзава, у нас включены Ам. микрофоны. Мне похуй. А, А вот и первый А-класс, за ними идут Кстати, еще пару второй сезон мне классов, больше но можете нравится, потому забить. что Маша Запоминайте чуть только тех, у офигенная. кого волосы разноцветные, остальные так на реклама. Новый KitKat Senses Gold Edition. Есть перерыв, есть KitKat. массовка. Вашим первым заданием будет обычный бег с не очень обычными препятствиями. А кто-нибудь слышал, что Стоп, она я что-то сказала? такого не У помню. нее есть рот? Начали! Слишком О. легко. Что? Перегнул по съебам? Вот ты говнюка. Тодороки устремляется вперед! Стоп, это Блин, вроде правда первый- слишком легко. первый Возьму-ка сезон я с был. собой железяку 20-килограммовую, вдруг еще баллы за А, долбоебизм ладно. накинут. Вторая часть испытаний — это каньон. А, нет, это Только, второй сезон. ребята, это реально каньон, не надо проверять. Ну чё, народ, погнали, ёбаный в рот! Ау. Бля? Нет бы кто сказал, чего я такой, да в натуре, пацаны, нахер я ее таскаю. Третий заключительный Ох. этап — это минное Как поле. Тодороки до сих Ау. пор удерживает лидерство, но Бакуга его догоняет. И, ребята, это в натуре мины, не? Да. Ой, Это нет, в мины. задницу, к такому меня жизнь не готовила. И кажется, я понял, для ты чего мне эта делаешь? железяка. Выкупаю себе могилку и слягу тут на... Бля. Похоже, О. это Мидория, которого невероятным везением отбрасывает взрывом ровно в сторону финиша. Поаплодируем сценаристу. А Мидории неизвестно как, но он все-таки долетел до финиша. Поздравляю! Горжусь. Я думал, а я что это сдох вообще 2 раза. за- Где? Что А. я? А как это так повезло, что он отлетел именно в ту сторону? Ладно, не будем задаваться вопросами, ему чисто повезло. Ну, пока вы разогреты, я мог объявляю бы второе улететь в испытание. Это атмосферу. битва колесниц, и в нем вы бьетесь на колесницах колесницами. Очень чего, полезная бля? информация. То есть в роли колесниц вы сами, и за ваши места в предыдущем испытании вам Ах. дали очки, которые вы будете отбирать Проблема друг у в том, друга. что у Удачи, Мидори кстати, самое 10 больше миллионов. всего. Чё-то мне сейчас мем один напоминает. Так, ладно, Да, план состоит в том, ну, чтобы... повезло. План говно. Чё? И я в нем не участвую. Скажи, я скажу, Ам. мудак. Мудак. Чёрт, Я согласен. проигрываем. Ладно, план Б. И да повязка, это кашкадевка. Команда Тодороки выигрывает! Я тут Что? хотел свою предысторию рассказать, но зря я, наверное, так резко и в такое место нас позвал. Чел, Ам. нас называют гейской академией. О чем ты, бля? То есть, Что? если я засосу тебя при всех, никто не удивится, да? Да нет, конечно. Тихо, ты так это, не говори страшные вещи, потому что мне самому страшно, понимаешь? Это страшно.
Да. Чел. Ну вот и заключительный третий этап, в котором будете сражаться 1 на 1. Всё. Все, чё встали-то? Деку, этот тип ультрамутный, не поддавайся ему и ни при Кто каких именно? условиях не разговаривай с ним, понял? всё слышь, понял. лох. Ты кого лохом назвал, слышь? Вот, блин, Лох. вот же идиот, как я попался. Его ведь победить как 2 пальца обос... Мидори, если ты выйдешь, ты ж проиграешь. Ой, Лох. да иди ты. А, да, в натуре, чё это я? О. Вот, кстати, это самый прикольный момент, потому что он сломал себе Мидория побеждает! Копчик, Следующими идут Человек-паук и Тодороки. пальцы. Человек-паук. Хорошее название. Ой, извините. Ну, не повезло ему. Извините, Тодороки-то разом ёбнул всех оставшихся участников, кроме Мидори и Бакуга. Теперь понятно, почему от тебя мать отказалась. Да я же Ам. извинился. Ладно, выходи, Мидория. Ну давай, всеки мне! Оу. Столько пальцев сломал. Что произошло? Ты чё, крейзи, у меня повязки на всем ебле. Тодороки выиграл. А с каких Ам. пор Деку быдлом стал? Может, его качан покусал? Тодороки, Я верь в мою полностью веру в согласен. тебя! Бакуга побеждает. Чё? Не, Гурен Лаган не мог не помочь, это читерство. Поздравляем победителей и благодарим за Да. участие, за то, что снесли полстадиона и за... А чё с Ам. Бакуга? То есть голубь на третьем месте тебя не смущает, да? Здорово, бандиты. Пошёл нахуй. Неплохо я вас. В общем, сегодня у вас Да. выбор никнеймов, которые Отлично, нахер отлично, никого не кстати. упали, ведь вас все равно всех по именам запомнили. Ого, даже вы? Охуеть, у вас жаба в классе, вы знали? Дверь хотя бы закрывайте. Худеть всегда полный класс. О. Всем привет. Бля, еще одна. Ладно, теперь это ваш Кстати, забот, красивая потому что мне девчонка. слишком нас спать. Как обычно. В общем, жду ваши варианты. Я первый. Ну, в принципе, Тоже. подходит. Я полностью Я согласен. следующий, вот мой никнейм. Ну ты вафель, конечно, переделывай. Да, оригинально же! Вы издеваетесь? Табличка не для этого была, и вообще кому О. это? Он знает. Ай, ладно, идите на стажировку. Стоп, он? Здрасте, я тут... Ай, А, чё, дед сцепился всемогущий по пьяни? Дурак, что ли, мне 32. Ладно, вы меня вроде тренировать должны. А, ну да. Ах, обманщик такой. Оу. Отличная тренировка. Правда, кажется, что его просто избивают. Ну, вроде все, я Ну, за микроволновку Вот он оно сломал. что, теперь я все понял. Его что, в натуре можно просто отпиздить, чтобы Ам. у него голова заработала? Присоединяйся к нам. С какой стати? Ты Капец, похож он на хорошо черепашку шутит. ниндзя. Охуеть аргумент. Ладно, Ам. тактику советского телека мы с тобой спробовали, а теперь время Кстати, тут правда похож на черепашку ниндзя, я бы скорее дал ему... Ну, он больше похож на Рафаэля, потому что у него вспыльчивый характер. Ну и это тоже на черепашку похож. Он скорее сплинтер. геройство. Ковойство? Да идем ты уже, еб... Зачем знаю, нам что такси? спринтер Мы же это не типа черепашка, супер быстрые, это можно как крыса. тренировку устроить. Заткнись. О, вы еще и Он любит заучили, спину да? бить, Ну поэтому так он что, крыса. нормально? Чел, наши идеологии отличаются. Я убиваю героев из-за их лицемерия гнилой души. Ну да, Я должен Рафаэль, перевоспитать это общество, так что нам не по пути. Слушай, я передумал. Мне кажется, он просто Джокера пересмотрел, ну его нахер. Слушай, чувак, я убийца или черепашка? Хоть ты и якобы за кошкой побежал, но Я мне думаю, что ты свидетели не нужны. черепашка. Оу. Ида, мы спасем тебя. Мы? Ну, там еще что-то в пробке, но он поможет. Да. Отличный махач. Это что, ремейк тетради Прекрасно, смерти, мадам блять? Почему я убиваю спокойно профессиональных героев, а меня дети отпиздили? Ох, ребят, ну и дело натворили. Кстати, Вы да, очень понимаете, похоже, что как не должны «Тетрадь были смерти». ловить того злодея. В смысле? чё? То есть нам Это надо было как? помочь добить индейца и самим потом вскрыться? Закон требует, чтобы я сказал да. Собака сутулая. Это оскорбление, что ли, было? Цуэ, ну как ты? Меня Что что-то это укачивает. за Ты чё, было за бредишь? Ты ж фигня? лягуха. А, в натуре. Короче, у нас тут контрабандисты под боком появились, поэтому их надо О. немножко аккуратно и по закону Морской котик. отпиздить. Будьте наготове. Чел, да у нас в натуре ничего нету. О, снимай. Ага, аж 2 раза. А это чё? Это люк? Ты мудак? Ай, да ладно, сейчас все откроем. Кто тут? Блин, чё-то ни хера не верю. Оу. Здрасте. Чего? что да это что ж за- такое? Ты Ох кто? ты, Слушай, ё-моё. конечно, молодцы, всех Это спасли, было задержали, издевательство. я все Так. понимаю, но этого я не понимаю. Что с тобой произошло-то? Ну, это Ам, очень оу, долгая история. чёртый Так костюм. как ваша практика закончилась, сегодня я решил устроить для А. вас небольшой спринт, на котором мы посмотрим на ваши новые навыки, в скобочках так выебнется и разбежимся. И да, я охуел. Можно вопрос? Сука. Так, ну сегодня у вас... Нахер я пришел вообще? Я сам Не, не ну в это уже курсе. ни в какие ворота не лезет. Я уже хочу увидеть, как он зайдет в класс и сразу выйдет. Это что, типа... Вот, кстати, бы я не отказался, чтобы в нашей школе был такой же учитель. Просто зашел и тупо вышел, и мы бы просто ничего бы не делали. Вот такие учителя самые тупые. И домашку бы не получали.
Эволюция похуизма? Сегодня мы проведем ваш Примерно то же последний самое экзамен было. перед отправкой в лагерь. И что же вы будете делать? Правильно, снова пиздиться, только уже против нас. Да Что? Айзава, ты чё орёшь? Пара-то дороги, я Уйрозу. Это же... Слушай, я что-то очкую. Да не очкуй ты, 100 раз Правильно так делал. очкует. Слушай, мне кажется, план все-таки Вас говно. отмудохают. А, есть предложение? Ну, аж целых 2. Ох, них еб, а, бля, еб, нихуя, еб. У меня примерно такая же реакция была. Этот, бля, тоже. Про камеры ей никто не сказал, да? Следующий Ашида и Каминари. А вдруг причуда директора — это атомная бомба? Он такой быдыщий минус Япония, прикинь? Да, скорее всего. Оу. Чего? Глупые людишки. Команда Ашида и Каминари не проходит. Слушайте, а директор не был злодеем? С чего ты взяла? Ну, кстати, вылет да из злодей. Последний раунд Мидори и Бакуга. А, не, Да он умри не ты был уже, злодеем, урод! точно. Хватит на меня орать, придурок! Я тебя ненавижу, урод! А, ребят, я опоздал немного. Вы чё, готовы уже, что ли? Ладно, тогда буду поаккуратней с вами немного. Оу, капец аккуратность. Аккуратно, бля. Определение слова «аккуратный» значит... Да я понял, Ам. понял, извините. Всемогущий, а мы до третьего... Подумаешь, он там сломал ему пару тысяч костей, и... Ну, зато лицевые кости остались целыми, он же умеет говорить. Зашибись. Доживем-то. Да, конечно, пока не 100 тысяч лайков наберут, я вас еще не раз откирочу. беспокойся, уже У вас еще раз вылечить успеют. Не беспокойся, уже 5-й сезон есть, поэтому вы еще пока живы. Ключевое слово пока. Помогите. Ты дороги, а ты куда? Мне надо подготовиться. Там, говорят, в 3-м сезоне кошка-девочки будут. Надо Шо? снотворное для еды купить. Или А, кстати, да, капкан. было, со было, мной? было, было. Ага. Да, 100 тысяч лайков для 3-го сезона. Вот. Так, тихо, все, хватит. На этом, пожалуй, все. С вами был Shadow Cat. Вы были на канале Shadow Cat Play. Всем удачи, всем пока.